Вот, брать!

ЛВДшные тоже, У тоже, они говорили, что мы их не давали, вот тоже Да. Да, да. Минут через 30-40. Да. По постыше а вобор, тракторы... Только проезжаете, Меня сразу да. останавливаетесь. Вы, вы увидите, я хоть И не подходите да, сюда. Да. Нам да. надо лестницу туда забрать. А? Лестницу туда забрать. Надо. Здесь а, лестница? Да. Она не нужна? Нет. Да. Это...

она давай вниз, а давай. А, а как ты? Поднялся. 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 Поднялся.

Как вы почуваете, если бы не постраждалась... Нету связи с женой и с дочкой. Как можно не, себя не, почувать, не... когда... Когда, да. когда, когда, когда... небо видно. сейчас как себя что, можно почувствовать, когда нету связи дочкой, ни с женой? Ну, а вы будете да. идти, вы увидите, напало сюда и вы Сейчас Макс Коновалов вас встретит. После второго взрыва связи не стало. Да. Мы... мы, родственники. Можете рассказать мне, ваш папа, дедушка на работе была, жена с дочкой есть. Вот, вот, доме, вот, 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 пока ничего не вот, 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 Вы скажите, если людям вот, то надо. У нас вот, есть, мы с собой набрали. Может кому-то что-то надо помочь? вот, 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 Мы с собой нагребли и бежали сюда, чтобы помочь. Вогонь в квартире! Открытый вогонь! Хлопцы, открытый вогонь в квартире! Андрю! А? Да, Я, я, я внутрь пошел, обижу, гляну я. Хорошо. Будь для Эдика. Агаля, агаля. Там завалена квартира. Потолок лежить. Не, пролив, есть, два етажа потолка нема. Що вторий етаж, що перший. Проливай, уля, проливай так. Розпаленочку туди. давай, давай, я а точно заберу. У меня такой же попугай. какая может хозяин знайдеться? Я завтра сюда сюда приду по любому с СБУшниками и разберемся. О, не... Ты с канарей? О, не... Это не канарейка, это Карелла. Здрасте, это Карелла. Да, среди завалов попугай, это конечно да. Забудьте, он мне прям под ноги, факт. Я, да, я, да, я, да. я предпочел. Давайте. Слышишь, там? Я держу вас. Я держу вас. Сидай, она каталась. Сидай, она орал. Сидай. Около 12 часов ночью начался обстрел. Там сверкало, потом тут что-то грохнуло, потом стекла полетели. А ваши близкие сосуды я они? Где-то тут бродят. Как вы думаете, с чем это связано, эти обстрелы, Ну, у нас на этом на доме охотников и рыболов стояла вышка Киев-Старовская. Наверное, решили военный объект. Туда попала в угол дома охотников и рыболов. Там разбито. Вышки ж нету там. Чи вы раньше, в иншем месяце, об одни, не у, нас, у нас тут ничего не падало. Слышать, слышали, но у нас тут было тихо. Покажите в угол того дома. Там жилый дом, чи это магазин, это... магазин, чи что? да? Нет, это дом охотника и рыболов. Это административное здание. Там уже и дома охотников нету. А это нет. Охотиться с негде. Но оно сейчас не функционирует, да? Нет.